Войлок и акварель, рисунок и сухая игла. Сразу несколько видов изобразительного искусства представляют авторы Елена и Ольга Литвиненко, педагоги детской школы номер 1 города Стерлитамака. Со всем разнообразием творчества мастеров графики зритель может познакомиться в праздничной экспозиции, развернувшейся в выставочном зале «Ижат» Башкирского государственного художественного музея имени Нестерова. Подробности у нашей коллеги Айгуль Усмановой. Лауреат первой Уральской триеннале декоративного искусства в номинации «Художественный текстиль. Кукла» в Екатеринбурге, третьей международной выставки конкурса современного искусства в Магнитогорске, а еще победитель общероссийского конкурса «Лучший преподаватель детской школы искусств». Это вкратце об Ольге Литвиненко, чьи звания, географию, выставочной деятельности, впрочем, как и ее сестры Елены, трудно перечислить. Лишь добавим, что именитый педагог из Стерлитамака в постоянном обучении, постижении прекрасного, в том числе художественной обработки войлока. Ежегодно стажируется у мастериц деревни Бурангул Абзелиловского района. Участник международных симпозиумов в Казани, искусство войлочного валяния в тюркском мире. Она отточила свое мастерство до высокого искусства. Я понимала, что многие работы, вот я не смогу порвать ханты-мансийскую серию разорвать, или серию этно, где и тюркские мотивы у Леночки, и славянские мотивы важны. Но в то же время, когда ты входишь в зал, поскольку он так устроен архитектурно, нужно было показать, провести какую-то некую легкую, такую очень теплую, такую даже вот трогающую, тактильно, как будто тебя обнимает что-то. Что это могло быть? Только войлок. То есть вы, как в анфиладе, проходите по этому войлочному залу и не сразу видите, какая там идет борьба, мощная, страстная, что там кипит в этих модулях. Потом вас начинает туда втягивать. Вот мне кажется, вот этого мы добились. Я этим очень горжусь. Поражает вот то, что видение пространства Светлана Владиславовна сразу, вот сначала прям, только мы начали работать, еще ничего как бы непонятно было, еще даже работы толком не видели. Да, Светлана Владиславовна? А вот вы уже все выстроили, вы уже всю концепцию, все знали, все. Я не спала сколько. Вот поэтому, конечно, поражает ваше мастерство. Когда речь заходит о Елене Литвиненко, лауреате Всероссийского конкурса изобразительного и декоративного искусства, посвященного столетию образования Республики Башкортостан в номинации «Графика», мы также удивляемся ее заслугам и регалиям, коим, кажется, нет числа. Но есть маленькое отличие от сестры Ольги, лучшего преподавателя детских школ искусств страны. Елена – обладатель уникального звания «Лучший работник культуры города Стерлитамак». А еще обе являются желанными гостями всероссийских пленэров арт-путешествия в Великом Новгороде, международных «Югорская академичка» в Ханты-Мансийске, арт-симпозиума в Елабуге. Более 10 лет назад Светлана Владиславовна как-то нас заметила, и мы тогда еще в числе молодых художников были. Вот. И, конечно, для молодого начинающего художника очень важно, когда есть кто-то, кто может увидеть и может подтолкнуть. Да? Вот. И в жизни художника таких людей немало. Вот. И Светлана Владиславовна была тем человеком, который действительно помогала, подсказывала и вдохновляла. Великолепные мастера войлока и акварели, думающие авторы, интеллектуалы, берущиеся за сложные темы репрессии, духовного возрождения, Елена и Ольга Литвиненко при всем, казалось бы, единении мысли, общности, поиска новых техник и средств совершенно разные в художественном самовыражении. Как неповторимы и талантливы произведения каждой из них, одинаково необойденных милостью Творца. Айгуль Усманова, Римзат Билалов. Новости Уфа.